Сбор по ОФП уже подходит к концу в городе Южном. Э, хотел бы поблагодарить э, руководство Одесского припортового завода и в частности председателя ФСК химика Сергея Александровича Чернышева за предоставленные все спортивные объекты. Вот. А э, сбор у нас был в направленности э, силовая выносливость, сила, э, скорость силовые качества, специальная сила. Мы работали как в тренажерном зале, так же у нас был функциональный тренинг в борцовском зале, также э, в бассейне работали над специальной э, базой, залаживали базу на следующий грибной сезон. Вот, на этом были расставлены акценты и работали весь подготовительный этот сбор. Это обычная работа или допустим что-то, что-то больше, что-то меньше, какие-то новые упражнения по сравнению с прошлыми годами? Ну да, у нас сейчас получается команда и женская, и мужская команда уже, которая готова гоняться на мировом уровне, особенно девочки, они, я считаю, что они самые, одни из лидеров международного уровня. Поэтому нагрузку надо было увеличивать, увеличивать нагрузку как в бассейне, там и функциональный тренинг надо было увеличивать, надо расти над собой, потому что, ну, как я показала Олимпиада, нам надо быть чуть-чуть быстрее, сильнее, чем все остальные, чтобы добраться на следующую Олимпиаду к золотым медалям, а ребятам, в свою очередь, подтянуться к девочкам результату, ну и перешагнуть их. Была подключена впервые, ну я слышал, по крайней мере, работа в странах, да, в кроссе, такое, зачем это надо? Функциональный тренинг нужен, так как гребля на байдарках и каноэ подразумевают себе работу почти 96% мышц всего тела. Нам надо развивать все мышцы, все функциональные наши возможности для того, чтобы ну современный спорт не стоит на месте и нам все время надо двигаться вперед и мы ищем новые резервы, ищем новые способы, как сдвинуть э, свой уровень для того, чтобы перейти на новый уровень и показать более высшие спортивные результаты. Как ребята отреагировали на новую работу? Ну сначала было тяжело, сначала возмущались, а потом э, нормально все отработали, все довольны, я доволен ребятами, они. Молодцы, все на, на пятерку отработали. Главное, что все здоровые, главное, что нет травм э, таких, ну, по мелочи там буквально там. А в целом все здоровые, все отлично отработали и сбор прошел на пять с плюсом. Мы отработали базовый период подготовки, это три сбора в Обухове. Сейчас был четвертый сбор у нас по ФП Южном. Дальнейшие планы на подготовку уже переход на воду. Это с 5 числа мы планируем сбор в Турции, куда будет выезжать и женская сборная, и частично мужская сборная. Ну, я думаю, 80% мужской сборной тоже будет все в Турции. Там же, как и кухарик с Турканом Виталием. И мы всей командой женской и мужской будем проходить уже подготовку в Турции на воде. Сложно пока говорить, наверное, о целях, но в принципе потенциально на ваш взгляд, как бы специалисты, которые достаточно долго уже в гребле, да, за плечами и так далее, серьезного международного уровня, на что могли бы, то есть, какие задачи стоит ставить, на что бы могли бы рассчитывать? Так в больше степени мужская байдарка. Мужская байдарка, да, да. Я мужская байдарка занимаюсь. Будет в этом году много соревнований по молодежи по мужской байдарке. То есть у нас есть подразделение до 23, это молодежи, и это потенциальный наш резерв, который будет дальше тоже готовиться к Олимпийским играм. А мужской байдарке ставлю это попадание в финал, мы все ждем, уже есть заявление, что 500 метров будет Олимпийская дистанция. Вот, формируем под эту дистанцию уже боевой экипаж, который будет пробоваться дополняться согласно системе отбора. Вот, и хотим выставить четверку, которая уже в первый год будет попадать в финал на новой олимпийской дистанции. Также у нас есть кухарик Олег. Цуркан Виталий, они себя хорошо зарекомендовали в двойке байдарки на 1000 метров. Будем и надеяться, что в этом году они также зарекомендуют себя в двойке. Также Кухарик Олег будет выступать в одиночке. Это потенциальный лидер в одиночке, я считаю, на 1500 метров в будущем на четырехлетие. Также мы в этом году выявим спринтера лучшего в Украине, пока не знаю, кто это. Но Кубок Днепра покажет, кто у нас лучший спринтер. И считаю, что ну, в финал попадать он должен. Этот спринтер, который 200 метров олимпийская дистанция, который будет у нас отобран в Украине. Uh -huh. То есть ожидается серьезная конкуренция, да, у спринтера? Конечно. спринтер, спринтер всегда спринтера, как показывают Олимпийские игры, у нас всегда серьезная конкуренция. И от этого спринт, тем более, довольно короткотечная оскор... дистанция, и она будет очень все быстро и очень расходиться по долям секунды. Сейчас есть, если, я понимаю, подрастает молодежь, да, из... Те, которые люди выступали в прошлом году в юниорах, да, Симыкин, Кузьмин. Конечно, потенциальные сильные спринтеры. Я надеюсь, что и по молодежи, и по мужикам у нас будет очень сильная боеспособная команда.